Я вот думаю, ребята, какая у меня проблема. Клапана настраивал на прошлой неделе. Вроде бы сделал все так, как нужно. Но заводя мотоцикл, стал замечать, что когда мотор работает на оборотах ниже 2000 оборотов, то есть еще причем на холостых еще нормально, но чуть выше, то есть 1700 оборотов, начинает стрелять в карбюратор. И этого раньше у меня не было до регулировки, до настройки клапанов. Такого раньше не было. Было, когда мотор холодный, и когда его заводишь в самом начале, он, может быть, первые минуты стрелял тоже в карбюратор, но когда мотор разогревался, все работало, все отлично, и такого больше и не было. А вот неделю назад, когда я настраивал клапана, стало хуже. Мотор работает сам по себе намного хуже. И я вот теперь думаю, что я сделал не так. Зажигание у этого мотоцикла не настраивается. Поэтому больше я в принципе ничего не изменял, кроме как настраивать клапана и синхронизировать карбюратор, я больше ничего и не делал. Поэтому такая вот вещь получается, что либо я какие-то клапана перетянул, либо каких-то клапанов зазор увеличил, слишком большой сделал. Вообще как? Если уменьшать зазор, вы этим самым увеличиваете время, в котором клапан открыт. Ну и, естественно, наоборот, если вы увеличиваете зазор, вы это время уменьшаете. Вот и получается, что если настроены клапана на входе неправильно, значит я зазор сделал слишком маленький. Время открытия увеличилось. Время открытия увеличилось, и воздух, давление проходит через открытый клапан, который, по идее, в это время должен быть уже закрытым. Подключил сейчас бак удлиненными шлангами, вакуум, бензошланг, подключил спидометр, но сейчас буду заводить. Не знаю, бензин у меня проходит или нет. Попробуем еще раз. И снова чихает карбюратор. Но вообще сейчас выглядит так, как будто тут и бензин не проходит. Я не знаю, может быть, надо бак повыше поставить. В принципе, решил бак поставить пока вот таким вот образом. Посмотрим, что получится из этого.
Пока работает на холостых, вроде бы еще нормально. Немножко дымит, но сейчас мотор холодный. Как только поднимаю обороты, начинает чихать. Смотрю, не пропускает, не втягивает ли он какой-нибудь лишний воздух где-нибудь. Вот завел еще раз. Теперь бензин подключил напрямую. Все, и начинает чихать. Как вы видели, вчера у меня ничего не получилось настроить. То есть я настроил клапана, но мотоцикл продолжает чихать. Сегодня пробую вкрутить новые свечи. Это свечи НГК JR9B. Вот. Попробую, может быть, поможет с новыми свечами. Сейчас вкручу их и заведу и посмотрим, как будет работать мотоцикл. Вот так вот выглядят у меня старые свечи. От первого, второго, третьего и четвертого цилиндра. Ну что, поехали? Попердывает немножко и глохнет. Сейчас попытаюсь его прогреть, попытаюсь прогреть его и посмотрим. Чих и заглох. Фу, воняет здесь. Надо выйти на свежий воздух. В общем, проблема остается. Я уже подключил по-другому бензин, не через бак, потому что были подозрения, что все-таки не поступает бензин. Сейчас он уходит точно, то есть поступает в карбюратор. Но проблема осталась. Даже с новыми свечами. Вроде бы и настроил клапана, и свечи уже поменял. При оборотах чуть выше 1000, то есть до 2000, начинает чихать. Немного прогрелся, сейчас он поработал, но не помогло. Сейчас что я хочу сделать? Я хочу накинуть бак. В принципе, больше ничего не надо. Просто бак сейчас поставлю, подключу и прокачусь немножко.
Посмотрю, как он вообще тянет. Потому что была такая проблема, что плохо тянул. То есть разгонялся, принимал газ очень плохо. И посмотрю, осталась ли эта характеристика у мотора или нет. Тогда уже буду смотреть дальше. Наверное, надо будет тогда посмотреть карбюратор. Может быть, чистить его или настраивать. Или то и другое. Ну, в общем, как-то так. Печалька. Рисковый я, конечно, парень, вот так вот кататься. Без света и зеркалов могут и оштрафовать, но лень было все это настраивать. Что поделаешь. Мотоцикл все еще тянет плохо. Но лучше, чем было. Я думаю, что лучше стало из-за свечей все-таки. Но на низких оборотах все равно еще стреляет карбюратор. Сейчас вроде прогрелся, получше стало. Есть еще, да? Да, есть еще немного. Поэтому еще прокачусь. Поеду в гараж и попытаюсь настроить, синхронизировать карбюратор. Посмотрим, что это даст. Но настраивать надо на горячий мотор. Поэтому еще немного прокачусь и в гараж. Ребят, какая получилась фигня. Как вы видите, я уже снял карбюратор. Сосет воздух. Взял уже, можно взять какой-нибудь ВД-40, чтобы проверить, сосет ли воздух. Можно взять какую-нибудь жидкость, которая горит, и распрыскать ее между мотором и карбюратором, в общем, во всех местах, где может засасывать лишний воздух. Что я и сделал. Этим самым я проверил, есть ли где-нибудь какое-то место, промежуток, щель или трещина, где может мотор засасывать воздух. И оно действительно так и получилось, что на втором цилиндре, то есть между вторым карбюратором и мотором, где-то засасывало воздух. Я сейчас снял карбюратор, чтобы посмотреть, в чем же дело. И вот он сам карбюратор. Вот эти патрубки подключаются уже к мотору непосредственно. И вот эти штуцеры, на которые я одел шланги для подключения синхронизационных часов. И есть такое подозрение, что эти шланги, которые я подцепил, они довольно-таки большие, потому что, как вы видите, шланг двигается очень легко. То есть он одевается на эти штуцеры очень легко, и есть подозрение, что воздух именно здесь проходит. Потому что, когда брызгали в это место жидкостью, то мотор набирал обороты. А это значит, что пары этой жидкости попадали в мотор, ну и действовали как горючая смесь. Поэтому сейчас я возьму затяжки пластмассовые и поставлю эти шланги на штуцеры и затяну затяжками. Посмотрим, как будет. Вот, в общем, так вот. Патрубки входные чистые. Сами по себе нагара никакого нет. Ну-ка, я сейчас попробую даже вот сюда вот камерой посветить. Вот. Немножко они в масле, но масло брызгал я вот, когда на прошлой неделе ставил карбюратор, чтобы он хорошо вошел в патрубки, заскользил.
Ну, вот так вот. То есть я надеюсь, что причина нашлась э, именно в карбюраторе, именно в этом месте, то, что засасывало лишний воздух. И надеюсь, что все получится. Затяну эти провода, шланги, поставлю на место и